Знаете ли вы, что обычное чихание или зевота имеют глубокий духовный смысл? Пророк Мухаммад учил: чихание — это милость, требующая благодарности Богу. Услышав слова признательности, пожелайте человеку здоровья. Зевота же считается признаком лени и инертности. Важно прикрывать рот, сохраняя самообладание и культуру. Эти простые правила формируют внутреннюю дисциплину и благочестие верующего. Соблюдайте этикет, чтобы сохранять осознанность в каждом движении.